На знаменитой фреске Рафаэля «Афинская школа» среди древнегреческих философов есть одна женская фигура. Она стоит немного отдельно и смотрит прямо на зрителя. Это Гипатия Александрийская, философ и первая известная нам женщина-математик в истории. Почему Рафаэль выделил именно ее? Не только за научные заслуги или гуманистические идеалы. История Гипатии – это трагедия. Она стала символом столкновения разума и фанатизма. Сегодня мы расскажем, кем была Гипатия и почему ее смерть стала концом целой эпохи античного мира. Гипатия родилась в Александрии, крупнейшем интеллектуальном центре античного мира. Здесь находилась знаменитая Александрийская библиотека, которой в IV веке до нашей эры заведовал Теон, отец Гипатии. Так что образование девушка получила очень хорошее. Также в Александрии находился Музейон – философский и религиозный исследовательский центр, в котором сама Гипатия будет преподавать учения Платона, Аристотеля и, главным образом, неоплатонизма. Александрийский Музейон можно по престижности сравнить с современным Гарвардом. Ученики Гипатии приезжали в Александрию с разных уголков огромной Римской империи и впоследствии становились влиятельными политиками, священниками и учеными. Сократ Схоластик, византийский христианский историк, написавший свою церковную историю всего лишь через 25 лет после убийства Гипатии, описывает ее так. В Александрии была одна женщина по имени Ипатия, дочь философа Феона. Она приобрела такую ученость, что превзошла современных себе философов, была преемницей платонической школы, происходившей от Платона, и желающим преподавала все философские науки. Поэтому хотевшие изучить философию стекались к ней со всех сторон. По своему образованию, имея достойную уважения самоуверенность, она со скромностью представала даже перед лицом правителей, да и в том не поставляла никакого стыда, что являлась среди мужчин, ибо за необыкновенную ее скромность все уважали ее и дивились ей. Против этой-то женщины вооружилась тогда зависть. В целом, Александрия славилась своей мощной математической и астрономической традицией, но особые таланты Гипатии в этих дисциплинах отмечали все ее современники. Математические исследования этого периода заключались преимущественно в редактировании, комментировании и преподавании трудов математиков классической эпохи. Любая наука двигается рывками и после бурного периода открытий выходит на некоторое плато, и так до следующего прорыва. И IV век нашей эры как раз период такого плато в геометрии. Но тем не менее, так как все книги того времени были рукописными, они накапливали ошибки переписчиков. Плюс некоторые произведения устаревали по научным данным, языку и манере подачи. И вот Гипатия отличилась в первую очередь тем, что вместе с отцом создала самую знаменитую в античном мире редакцию «Начал Эвклида», главного учебника геометрии древнего мира, а также написала комментарий к арифметике Диофанта, объясняя и систематизируя сложные места. Эти комментарии помогли понять Диофанта позднейшим арабским и европейским ученым. Интересно, что спустя 1300 лет, в 17 веке, именно этот вариант арифметики будет читать французский юрист и математик-любитель Пьер Ферма. И рядом с одной из задач Диофанта в духе «найти такие целые числа, которые удовлетворяют уравнению следующего вида», Ферма вдруг вспомнит более общее уравнение и напишет прямо на полях этой же книги: «Я нашел поистине удивительное доказательство этого утверждения, но поля этой книги слишком малы, чтобы его уместить», что станет в дальнейшем началом великой теоремы Ферма. Также Гипатия редактировала Птолемеевский Альмагест – фундаментальный труд античной астрономии, описывающий геоцентрическую модель Вселенной, и создавала более усовершенствованные варианты различных астрономических инструментов. IV век нашей эры – это очень смутное время. Только-только христианство стало официальной религией Римской империи. Только-только произошло разделение самой Римской империи на западную и восточную, также известную как Византия, к которой относилась и Александрия. В самой Александрии остается достаточно много философов-язычников, остающихся верными своей традиционной вере. Но есть также христианское большинство и большая еврейская община.
Постоянно происходят стычки между представителями разных религий, и, как ни странно, меньше всего в них задействованы язычники. Есть такая теория, что если какая-то религия становится в государстве любимчиком, преступления ее приверженцев государством спускаются на тормозах. И это неизбежно приводит к насилию на религиозной почве. И совершенно тут не играет роли, что будет написано в заповедях. Даже миролюбивые в массовом представлении буддисты чаще нападают на иноверцев, если чувствуют такое попустительство со стороны государства. И история, которая произошла в Александрии в IV веке нашей эры, яркое тому подтверждение. В роли религии, которая вдруг стала таким вот любимчиком государства, в этой истории выступило никейское ортодоксальное христианство. Причем Гипатия совершенно не была какой-то противницей христианства. Философское течение, к которому она относилась, это был неоплатонизм ветви Плотина и Порфирия, который в чем-то спорит с христианскими представлениями о душе и едином, но скорее заходит с других позиций, с тех, что познать единое или Бога можно только через ум. Также среди ее учеников, например, был христианский богослов и епископ Синезий Киренский, от которого даже сохранились его письма к Гипатии. И из этих писем явно можно понять, что религиозных преткновений между ними не было. Например, он пишет: «Я приветствую тебя, почтеннейшая среди философов, и молюсь о тебе каждый день и каждую ночь». Также с христианскими добродетелями вполне сочеталось то, что Гипатия хранила целомудрие, посвятив всю жизнь философии и науке. Так что в первую очередь причина произошедшей трагедии была в политике, а религия выступила как топливо для фанатичной толпы. Что же произошло? Есть префект Арест. Это глава города Александрии. Можно сказать, мэр, назначенный из Рима. На тот момент Александрии духовно руководил патриарх Кирилл, только что вступивший в должность. Это 412 год. Кирилл был энергичным, жестким и амбициозным, стремившимся не только к духовному, но и к политическому влиянию. Между Арестом и Кириллом довольно быстро возник открытый конфликт за власть в городе. Александрия, как можно было понять, город особенный. Он был не только культурным центром, но и кипящим котлом из разных этносов и религий. И любой перекос быстро превращался в массовые волнения. Чтобы удерживать влияние, Кирилл опирался на параболанов. Это были как бы церковные санитары, добровольцы по уходу за больными, но фактически организованная христианская уличная сила, что-то типа религиозной милиции. Ситуация обострилась очередной раз после стычки христиан и евреев, в которой произошла резня на этот раз христиан. Кирилл изгнал из города тысячи иудеев, конфисковав их имущество. Арест, как представитель власти, был возмущен самосудом Кирилла, и они оба написали друг на друга жалобы императору. В этой ситуации Гипатия оказалась в неподходящее время в неподходящем месте. Она не занималась политикой напрямую, но как выдающийся философ, ученая и наставница пользовалась огромным авторитетом. Ее уважали представители элиты, в том числе сам Арест, который, по данным источников, советовался с ней. Это стало поводом для слухов, будто именно Гипатия околдовала Ареста, настраивая его против патриарха Кирилла. Философский образ женщины-язычницы, интеллектуалки, разговаривающей с чиновниками, легко превращался в образ ведьмы, особенно на фоне религиозного возбуждения толпы. В марте 415 года группа радикальных христиан, вероятно из числа параболанов и фанатиков, подстрекаемые проповедями, атаковали Гипатию на улице, стащив ее с носилок. Сначала ее избили, раздели и убили, по некоторым источникам отделив черепками плоть от кости. Ее тело показательно проволокли по улице и сожгли. Примечательно, что никакого настоящего расследования не последовало. Патриарх Кирилл не понес официального наказания. По некоторым данным, власти в Константинополе просто распустили часть параболанов, чтобы сгладить скандал. Арест вскоре был отозван, а Кирилл укрепил власть и позже был канонизирован как святой. Смерть Гипатии вызвала шок. Абсолютно все участники конфликта восприняли убийство женщины-философа как очень опасный прецедент и свидетельство того, что религиозные проблемы Александрии вышли из-под контроля. Представители церкви однозначно высказались, что убийство, распри и все тому подобное совершенно чуждо мыслящим по духу Христову.
Но так как по факту никто не был наказан, это стало свидетельством окончательной победы религии над философией в Римской империи. И можно сказать, что свидетельством конца эпохи античности. Чем дальше, тем больше средневековые историки рассматривали Гипатию не как невинную жертву обезумевшей толпы, а реально как ведьму, которая мешала префекту помириться с Кириллом. А после ее имя и вовсе было надолго забыто. Есть мнение, что образ святой Екатерины Александрийской, также женщины-ученой, мученицы и, что примечательно, также не выходившей замуж ради того, чтобы заниматься познанием истины, во многом был собран из биографии Гипатии. Но в эпоху Возрождения, когда Европа снова открыла для себя античность, образ Гипатии опять воскрес. Гуманизм Высокого Возрождения был движением, ориентированным на образование, античность, мораль и достоинство личности. Так, в XVI веке появляется первое поколение образованных женщин в Европе, особенно в Италии и Франции. Такие женщины, например, Кристина Пизанская и Маргарита Наварская, искали исторические образцы женской интеллектуальной и духовной добродетели. Но не надо думать, что биографией Гипатии интересовались только женщины. Это вообще был период культурного открытого спора, что разум и добродетель универсальны, а значит, образование доступно не только мужчинам, но и достойным женщинам. В эпохе Просвещения на повестку встал другой вопрос. А не стоит ли сделать так, чтобы судами, законами и властью занимались не священники, а профессионалы из соответствующих областей? Этот процесс также известен как секуляризация, отделение церкви от государства. И образ Гипатии снова оказался крайне актуален, ведь она была политической жертвой периода, когда церковь начала получать все больше полномочий, и не то чтобы это привело к более высокому уровню безопасности и процветания. В XIX веке Чарльз Кингсли написал невероятно популярный роман викторианской эпохи, в котором Гипатия предстает как мученица науки. В 20 и 21 веке на нее обратило внимание феминистическое движение, которое видело в ней одну из первых женщин-ученых, убитую за право быть умной и влиятельной. Для атеистов и критиков религиозного фундаментализма она стала символом того, как вера может быть превращена в оружие против знания. А в 2009 году по истории Гипатии был снят испанский великолепный, я считаю, фильм «Агора» с Рэйчел Вайс и Оскаром Айзеком. В этом видео я использовала очень много отрывков из него, и если они вам понравились, советую посмотреть его целиком. История жизни и трагической смерти человека, который пытался сохранить привычный ему мир, в котором уживаются религия и философия, интеллектуальная и духовная. История женщины, активно участвовавшей в политике и пострадавшей просто за то, что она была слишком приметной мишенью для толпы, это пример того, что не должно было произойти. Но это произошло, это изменило мир, и единственное, что остается нам, тем, кто живет в уже этом измененном новом мире, это пытаться разобраться, пытаться продолжать эту традицию разумного поиска, пытаться найти то, что тогда сломалось в обществе, и не допустить повторения этого. Если вас тронула история Гипатии, поставьте лайк и напишите в комментариях, о какой исторической личности вы бы хотели узнать. Подписывайтесь. На этом канале я рассказываю о политике в истории и о людях в политике.